Провели представление с Геннадием Геннадьевичем нового керевника. Сегодня расставили акценты и на общем собрании, потом провели э, короткое рабочее освещение. Все очень просто. Мы сделаем ряд конкретных практических шагов, каких уже обсудили, для того, чтобы э, пресечь корни, э, которые финансируют бандитов здесь и преступные группировки. Это прежде всего контрабандная ситуация, это ситуация с, э, с оружием двойного сомнительного статуса, это со, ситуация с автомобилями, а, которые uh, украден, ворованы украдены да, в Европе да, так. в Европе, так мы здесь э, долго не будем э, разводить катавасию. Мы быстро достаточно примем ряд решительных мер для того, чтобы отсечь корни у этих злочинных группировок. И после чего выстраивать вертикаль. Не только вертикаль, но и новое качество. Новое качество в милиции в том числе. Через три месяца это будет национальная полиция. Мы домовились с губернатором. Наступного тижня здесь будет э, новый полицейский патруль. С Киева приедут ребята для того, чтобы патрулировать здесь и показать, как это может быть, как должно быть во время курортного сезона. Здесь красиво, спокойно. Мы договорились о специальном формате патруля, который будет здесь. Э, в первую очередь начинаться. Мы объявим на следующей неделе набор в патрульную службу в Закарпатской области. Это будет специальный единый патруль, Ужгород, Мукачево и трасса.